Со страхом Божиим и верою приступите. Благословен ты, во имя Господне, Бог Господь, явися нам. Молимся, верую, Господи, исповедую, как ты есть воистину Христос, Сын Бога живаго, пришедший в мир грешный, спасти от них же первый есть мать. Еще веру, яко сие есть самое пречистое тело и самая честная кровь твоя. Молюся, увы, тебе. Помилуй меня, прости мне вся прегрешение мое, вольно и невольно, за слово меня же дело, за видение и неведение. Исподоби меня судено причаститься, причистый таинств, восставление грехов моих и жизнь вечную. Аминь. Вечере Твоей тайной, Сыне Божий, причастника меня прими, не борогом тайну повем, не лобзань не предам я, Иуда, но как разбойник исповедую тебя. Помяни меня, Господи, во царстве Твоем, да не суд ли в осуждении будет мне причащение причистых Твоей тайны, но во исцеление души и тела. Аминь. Пречистое тело и кровь Господа Бога и Спаса нашего Иисуса Христа причащается отрок. Иисуса Христа причащается на Божьем владении, на оставление грехов Его и жизнь вечную. Аминь. Причисто тело и кровь Господа Бога и Спаса нашего Христа причащается на Божьем владении, на оставление грехов Его и жизнь вечную. Аминь. Причисто тело и кровь Антонина. Восцеление грехов и жизнь вечная. Аминь. Пишись тело и кровь Господа Бога и Спаса нас Христа, причащается раб Божий Валентина. Восцеление грехов и жизнь вечная. Аминь. Пишись тело и кровь Господа Бога и Спаса нас Христа, причащается раб Божий Татьяна. Спаса нас Христа, причащается раб Божий.
достояние Твое. Всегда, ныне присно и во веки веков. Аминь. Да исполнится уста наша хваленье Твоего, Господи, яко да поем славу Твою, яко сподоблю истинно спречиститеся святым Твоим божественным, бессмертным и животворящим тайнам. Соблюди нас во Твоей святыне, весь день поучайтесь о правде Твоей. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прости прежде божественных, святых, пречистых, бессмертных, небесных, живящих, страстных, христовых тайн, достойно благодарим Господа. Господи, помилуй. Господи, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Господи, помилуй. Спасивши сами себе, друг друга, весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Благословящий Тебя, Господи, освящай на Тебя уповающих, спаси люди Твои, благослови достояние Твое, исполните церкви Твои, сохрани в свете любящие благолепие дома Твоего. Ты тех воспасай божественной силой, не остави нас уповающих на Тебя. Миру, миру Твоему дару, церквам Твоим, священникам, всем людям Твоим. Яко всякое даяние благо и всяк дар совершен свыше, исходя от Тебе, со светлой Тебе славой, благодарение и поклонение высылаем Отцу и Сыну, и Святому Духу, ныне присно, и во веки веков. Аминь. Имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Будь имя Господне благословено отныне и до века. Благослови Господи на всякое время. Покорится душа моя, да услышат кровцы и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною и вознесем имя Его вкупе. Взыскав Господа и услышаня, и от все скорби моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваши не постыдятся. Все нищего злой Господь услышай, и от всех скорбей его спаси. Проповедь ангел Господень о предбоящихся его, и избавит их. Пустите и видите, я помог Господь, блажен муж и же уповает на. Бойтесь Господа, все святые Его, яко есть решение боящимся Его, богатям нищаша и залкаша. Взыскающие же Господа не лишатся всякого блага. Придите, чада, послушайте меня, страху Господню научу вас. То есть человек, хотя живот, любит не видите благи. Будешь же язык твой от зла, и усни твои же не глаголотисти. Уклонись от зла и сотвори благо,
взыщи мира и пожени. Очи Господни на праведные, и уши его в молитвы, лица же Господни на творящее злое, еже потребите от земли памяти. Вас ваше праведные, Господь, услышай, и от всех скорбей их избави. Близ Господь сокрушенных сердцем, и смиренные духом спасет. Многие скорби праведным, и от всех их избавит я, Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящие праведного прегрешат. Избавит Господь души раб своих, и не прегрешат все уповающие на Него.